Скажите, как вас звать? Меня зовут Архипенко Геннадий Васильевич. Я бывший офицер, участник ликвидации последствий аварии, 86 год, инвалид, инвалид второй группы, как ликвидатор и так как по линии Министерства обороны, так и инвалид войны, приравненный а проживаете тут в Краматорске? Проживаем мы в Краматорске. А что у вас тут за акция? Расскажите, ну, расскажи Значит, ну, я думаю, все знают о том, что постановлениями Кабинета министров были, будем говорить, отменены законные требования все наши и отменены решения судов, которые в свое время обязали государство выполнить законы, которые государство взяло ответственность за возмещение наших потерь здоровья в виде законов. И государство не выплачивало, как положено по закону, поэтому мы вынуждены были в свое время обратиться. Там, в 2008 году обратились в суд, и судебное решение обязали государство исполнять закон. Мы судились за минимальные пенсии, минимальные, которые положены по закону. Теперь росчерком пера нашего правительства были отменены судебные решения, были отменены законы, потоптана конституция, которая конкретно говорит, что государство отвечает. И постановлениями кабинета министров нам пенсии урезали где-то в среднем на 75%. Учитывая то, что все мы инвалиды, мы уже не требуем льгот, которые нам есть там по медицинскому, по, по получению бесплатно медикаментов, потому что для того, чтобы выписать рецепт и получить где-то 8-10 месяцев проходит, а лекарство нам нужно сегодня. Поэтому пока были пенсии высуженные, более-менее нормальные, мы уже сами за свой счет и лечились, и все, потому что нам лекарство нужно сегодня, через 8 месяцев оно может и не понадобиться. Точно так же и наши семьи. Надо как-то содержать, жить -ка за что-то. И вот учитывая то, что мы идем в Евросоюз, в Евроинтеграцию, называем себя правовым государством, а какое-то правовое государство, если полностью отменяются решения судебные, не берутся во внимание законы. Не берется во внимание Конституция, то есть все это вакханалия творится, все это попрано нашим правительством. Поэтому мы не требуем ничего, у нас нет политических требований. Мы требуем исполнения закона. Коль мы правовая, коль мы заявляем, что мы правовая, мы требуем от того, чтобы в первую очередь наша власть выполняла закон. И вот в поддержку этого мы пикетировали, 10 дней пикетировали пенсионный фонд, и сейчас пикетируем здание. А пенсионный фонд где пикетировали? Наш, Краматорский городской. Надеемся, если бы все так поднялась Украина, по крайней мере, может быть, обратили бы внимание.